Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Алхамдулиллахи аллази халакас самавати вал арда ва джа'аля адh-dhulumati wan-nur. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Хвала Аллаху, который сотворил небеса и землю и установил мраки и свет. Но даже после этого те, которые не уверовали, равняют других со своим Господом. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. Он тот, кто сотворил вас из глины, а затем назначил срок для вашей смерти. У него есть также назначенный срок для воскрешения, но после этого вы все еще сомневаетесь. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. Он Аллах, которому поклоняются на небесах и на земле. Он знает то, что вы утаиваете и совершаете открыто, и знает то, что вы приобретаете. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Какое бы знамение из знамений их Господа не являлось к ним, они отворачивались от него. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Они сочли ложью истину, когда она явилась к ним, но до них дойдут вести о том, над чем они насмехались. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. Разве они не видели, сколько поколений мы погубили до них? Мы одарили их на земле властью, которой не одарили вас. Не спосылали им с неба обильные дожди и заставляли реки течь под ними. Мы погубили их за их грехи и создали после них другие поколения. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Если бы даже мы не спаслали тебе Писание на бумаге, и они прикоснулись бы к ней своими руками, неверующие все равно бы сказали, это очевидное колдовство. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. Они сказали, почему к нему не спускается ангел? Если бы мы не спаслали ангела, то дело было бы уже решено, после чего они не получили бы отсрочки.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. Если бы мы не спаслали ангела, то все равно сделали бы его мужчиной и привели бы их в замешательство относительно того, в чем они сомневаются. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. До тебя посланников также подвергали осмеянию, но тех, кто насмехался над ними, окружало то, над чем они издевались. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Скажи, постранствуйте по земле и посмотрите, каким был конец тех, которые сочли ложью истину. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Скажи, кому принадлежит то, что на небесах и на земле? Скажи Аллаху. Он предписал себе оказывать милость. Он непременно соберет вас вместе в день воскресения, в котором нет сомнения. Те, которые потеряли самих себя, никогда не уверуют. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. Ему принадлежит все, что покоится днем и ночью, и он слышащий, знающий. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Скажи, неужели я возьму своим покровителем кого-либо, кроме Аллаха, Творца небес и земли? Он кормит, а его не кормят. Скажи, мне велено быть первым из тех, кто покорился. Не будь же в числе многобожников. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Скажи, я боюсь, что если я ослушаюсь моего Господа, то меня постигнут мучения в великий день. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. Тот, кто будет отвращен от мучений в тот день, того он помиловал. Вот очевидное преуспеяние. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Если Аллах нашлет на тебя беду, то никто, кроме Него, не избавит от нее. Если же Он пошлет тебе благо, то ведь Он всемогущ. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. Он покоряющий и властвует над своими рабами. Он мудрый, ведающий. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن
لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Скажи, чье свидетельство самое важное? Скажи, Аллах свидетель между мною и вами. Этот Коран внушен мне через откровение, чтобы я предостерег посредством него вас и тех, до кого он дойдет. Неужели вы действительно свидетельствуете, что наряду с Аллахом существуют другие боги? Скажи, я не свидетельствую об этом. Скажи, он является единственным Богом, и я не причастен к тому, что вы приобщаете в сотоварищи. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Те, кому мы дали Писание, знают его, как знают своих сыновей. Те, которые потеряли самих себя, никогда не уверуют. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. Кто может быть несправедливее того, кто возвел на Аллаха навет или счел ложью его знамение? Поистине, не преуспеют несправедливые. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. В тот день мы соберем их вместе, а затем скажем тем, кто предавал Аллаху сотоварищей: где ваши сотоварищи, о существовании которых вы предполагали? ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. Тогда у них не будет никакого оправдания, кроме слов «клянемся Аллахом, нашим Господом». Мы не были многобожниками. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Посмотри, как они лгут о самих себе. Не покинет их то, что они измышляли. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. Среди них есть такие, которые слушают тебя, но мы накинули на их сердца покрывало, чтобы они не могли понять Коран, и поразили их уши глухотой. Какое бы знамение они ни увидели, они все равно не уверуют в него. И поэтому, когда они приходят к тебе, чтобы припираться с тобой, неверующие говорят, это всего лишь легенды древних народов.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. Они удерживают других от следования прямым путем и сами сторонятся его. Однако они губят только самих себя, не ощущая этого. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Если бы ты видел, как их остановят перед огнем. Они скажут: «О, если бы нас вернули обратно! Мы не считали бы ложью знамения нашего Господа и стали бы верующими». بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. О нет, им открылось то, что они скрывали прежде. Если бы их вернули обратно, то они непременно вернулись бы к тому, что им было запрещено. Поистине, они лжецы. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. Они говорят: есть только наша мирская жизнь, и мы не будем воскрешены. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Если бы ты видел, как их остановят перед их Господом, он скажет: разве это не истина? Они скажут: конечно, клянемся нашим Господом. Он скажет: вкусите же мучения за то, что вы не верили. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Те, которые отрицали встречу с Аллахом, уже оказались в убытке. Когда же внезапно для них настанет судный час, они, неся свои ноши на спинах, скажут: «Горе нам за то, что мы упустили там». Знайте же, что скверна их ноша. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Ближняя жизнь не что иное, как игра и потеха, а последняя обитель лучше для тех, кто богобоязнен. Неужели вы не разумеете? قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Мы знаем, что тебя печалит то, что они говорят. Они не считают лжецом тебя. Несправедливые отвергают знамения Аллаха. وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ
وَلَقَدْ جَاءَكَ مِن نَّبَإِ الْمُرْسَلِينَ. До тебя посланников также считали лжецами, но они терпели то, что их так называли, и обижали, пока не являлась к ним наша помощь. Никто не исказит слов Аллаха, и до тебя уже дошли некоторые вести о посланниках. وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُم بِآيَةٍ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Если тебя тяготит их отвращение, если ты сможешь отыскать проход в земле или лестницу на небо, то принеси им знамение. Если бы Аллах пожелал, то собрал бы их всех на прямом пути. Посему не будь одним из невежд. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Отвечают только те, которые внимают, а мертвых Аллах воскресит, после чего они будут возвращены к Нему. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. Они говорят, почему ему не ниспослано знамение от его Господа? Скажи, Аллах властен ниспослать знамение, но большинство из них не обладает знанием. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. Все животные на земле и птицы, летающие на двух крыльях, всего лишь подобные вам сообщества. Мы ничего не упустили в Писании, а затем они будут собраны к своему Господу. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Те, которые считают ложью наши знамения, глухи и немы во мраках. Аллах вводит в заблуждение, кого пожелает, и ведет прямым путем, кого пожелает. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Скажите мне, станете ли вы призывать кого-либо наряду с Аллахом, если вас поразит наказание Аллаха или наступит час, если только вы говорите правду? بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. О нет, вы будете призывать только Его. Если Он пожелает, то избавит вас от того, по поводу чего вы станете взывать к Нему.
И тогда вы забудете о тех, кого приобщали в сотоварищи. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُم بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Мы уже отправляли посланников к народам до тебя. Мы насылали на них нужду и болезни. Быть может, они смирятся. فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُم بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Почему же, когда их поражало наше наказание, они не становились смиренными? Их сердца ожесточались, а шайтан приукрашивал для них то, что они совершали. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Когда они позабыли то, что им напомнили, мы распахнули перед ними врата ко всякой вещи. Когда же они возрадовались дарованному, мы схватили их внезапно, и вот они пришли в отчаяние. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Несправедливые были уничтожены до основания. Хвала Аллаху, Господу миров. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Скажи, как вы думаете? Если Аллах отнимет ваш слух и ваше зрение и запечатает ваши сердца, какое божество, кроме Аллаха, вернет вам все это? Посмотри, как мы разъясняем знамения. И после этого они отвращаются. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. Скажи, как вы думаете, если наказание Аллаха поразит вас неожиданно или открыто, разве будет погублен кто-либо, кроме несправедливых людей? وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Мы отправляем посланников только добрыми вестниками и предостерегающими увещевателями. Те, которые уверовали и совершали праведные деяния, не познают страха и не будут опечалены. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. А тех, которые считают ложью наши знамения, коснутся мучения за то, что они были нечестивцами. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك
إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. Скажи, я не говорю вам, что при мне сокровищница Аллаха, и я не ведаю сокровенного. Я не говорю вам, что являюсь ангелом. Я следую лишь тому, что внушается мне через откровение. Скажи, разве равны слепой и зрячий? Неужели вы не поразмыслите? وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. Предостерегай этим Кораном тех, которые страшатся того, что будут собраны перед своим Господом, и не будет у них помимо Него ни покровителя, ни заступника. Быть может, они будут богобоязненны. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Не прогоняй тех, которые взывают к своему Господу утром и перед закатом, стремясь к Его лику. Ты нисколько не в ответе за них, и они нисколько не в ответе за тебя. Если же ты прогонишь их, то станешь одним из несправедливых. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Так мы искушали одних из них другими, дабы они сказали: «Неужели среди нас Аллах оказал милость только этим? Разве Аллах не лучше знает тех, кто благодарен?» وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. Когда к тебе приходят те, которые уверовали в наши знамения, говори им: «Мир вам! Ваш Господь предписал себе оказывать милость, и если кто-нибудь из вас сотворит зло по неведению, а затем раскается и исправит свои деяния, то ведь Он прощающий, милующий». وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ. Так мы разъясняем знамения, чтобы стал ясен путь грешников. قُلْ إِنِّي نُهِيتُ أَنْ أَعْبُدَ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ قُلْ لَا أَتَّبِعُ أَهْوَاءَكُمْ قَدْ ضَلَلْتُ إِذًا وَمَا أَنَا مِنَ الْمُهْتَدِينَ. Скажи: «Мне запрещено поклоняться тем, кому вы взываете наряду с Аллахом». Скажи: «Я не стану потакать вашим желаниям. В противном случае я собьюсь с пути и не окажусь в числе следующих прямым путем». قُلْ إِنِّي
على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. Скажи, я опираюсь на ясный довод от моего Господа, а вы считаете это ложью. Я не владею тем, что вы торопите. Решение принимает только Аллах. Он изрекает истину, и Он наилучший из судей. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. Скажи, если бы я владел тем, что вы торопите, то спор между мной и вами был бы уже решен. Но Аллаху лучше знать о несправедливых. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. У него ключи к сокровенному, и знает о них только он. Ему известно то, что на суше и в море, даже листья падают только с его ведома. Нет ни зернышка во мраках земли, ничего либо свежего или сухого, чего нет в ясном Писании. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Он тот, кто усыпляет вас ночью и знает, что вы делаете днем. Затем Он воскрешает вас днем, чтобы исполнился назначенный срок. Затем к Нему вам предстоит вернуться, и затем Он поведает вам о том, что вы совершали. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. Он покоряющий и властвует над своими рабами. Он посылает к вам хранителей. Когда же к кому-нибудь из вас приходит смерть, наши посланцы умерщвляют его, и они не делают упущений. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Потом их возвращают к Аллаху, их истинному покровителю. Знайте же, что только Он принимает решение, и Он самый быстрый в расчете. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Скажи, кто спасает от мраков на суше и на море, когда вы взываете к нему смиренно и тайно, говоря, если он спасет нас от этого, мы непременно будем благодарны. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. Скажи, Аллах спасает вас от этого и от всех остальных скорбей. Но вы продолжаете приобщать сотоварищей. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Скажи, он властен наслать на вас мучение сверху или из-под ваших ног, или привести вас в замешательство, разделив на группировки и дав одним из вас вкусить жестокость других. Посмотри, как мы разъясняем знамения, чтобы они могли понять. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. Твой народ счел Коран ложью, хотя это истина. Скажи, я не смотритель над вами. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. У каждого сообщения свой срок, и вы узнаете. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Когда увидишь тех, которые принялись за наши знамения, отвернись от них, пока они не примутся за другой разговор. Если же шайтан заставит тебя забыть об этом, то не сиди с несправедливыми людьми после того, как вспомнишь. وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Те, которые богобоязненны, не несут никакой ответственности за их расчет. Они должны лишь напоминать им, быть может, они будут богобоязненны. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Покинь тех, которые считают свою религию забавой и потехой и обольщаются ближней жизнью. Но увещевай этим Кораном, дабы душа не обрекла себя на погибель тем, что приобрела, когда не будет у нее покровителя и заступника, кроме Аллаха, и когда от нее ничего не будет принято,
какой бы выкуп она ни предложила. Они обрекли себя на погибель тем, что приобрели. Им уготованы кипящее питье и мучительные страдания за то, что они были неверующими. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Скажи, разве мы станем поклоняться помимо Аллаха тому, что не приносит нам пользы и не вредит? Разве мы обратимся вспять после того, как Аллах наставил нас на прямой путь, подобно тому, кого шайтаны на земле обольстили и привели в замешательство, а его товарищи призывают его на прямой путь: «Иди к нам». Скажи, путь Аллаха — единственно верный путь, и нам велено покориться Господу миров. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. Совершайте молитву и бойтесь Его, ведь к Нему вы будете собраны. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. Он тот, кто сотворил небеса и землю ради истины. В тот день он скажет «будь», и это сбудется. Его слово есть истина. Ему одному будет принадлежать власть в тот день, когда подуют в рог. Он знает сокровенное и явное, и он мудрый, ведающий. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Вот Ибрахим сказал своему отцу Азару: «Неужели ты считаешь идолов богами? Я вижу, что ты и твой народ находитесь в очевидном заблуждении». وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. Так мы показали Ибрахиму царство небес и земли, дабы стал он одним из убежденных. فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَأَى كَوْكَبًا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Когда ночь покрыла его своим мраком, он увидел светило и сказал: «Вот мой Господь». Когда же оно закатилось, он сказал: «Я не люблю тех, кто закатывается». فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. Когда он увидел восходящую луну, то сказал: «Вот мой Господь». Когда же она закатилась, он сказал:
Если мой Господь не наставит меня на прямой путь, то я стану одним из заблудших людей». فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Когда он увидел восходящее солнце, то сказал: «Вот мой Господь, оно больше других». Когда же оно зашло, он сказал: «О мой народ, я не причастен к тому, что вы приобщаете в сотоварищи». إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Будучи ханифом, я обратил свой лик к тому, кто сотворил небеса и землю, и я не принадлежу к многобожникам. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. Его народ стал припираться с ним, и тогда он сказал: «Неужели вы станете припираться со мной относительно Аллаха, в то время как Он наставил меня на прямой путь? И я не боюсь тех, кого вы приобщаете в сотоварищи к Нему, ибо не навредят они мне, если только мой Господь не пожелает этого. Мой Господь объемлет знанием всякую вещь. Неужели вы не вразумитесь?» وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. Как я могу бояться тех, кого вы приобщаете в сотоварищи, если вы не боитесь приобщать в сотоварищи к Аллаху тех, о ком Он не ниспослал вам никакого доказательства? Какая же из двух групп имеет больше оснований чувствовать себя в безопасности, если вы только знаете? الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Те, которые уверовали и не облекли свою веру в несправедливость, пребывают в безопасности и следуют прямым путем. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. Таковы наши доводы, которые мы предоставили Ибрахиму против его народа. Мы возвышаем по степеням, кого пожелаем. Поистине, твой Господь мудрый, знающий. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. Мы даровали ему Исхака и Якуба. Мы повели их обоих прямым путем.
Еще раньше мы повели прямым путем Нуха, а из его потомков Дауда, Сулеймана, Айюба, Юсуфа, Мусу и Харуна. Таким образом мы воздаем творящим добро. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. А также Закарию, Яхью, Ису и Ильяса. Все они были из числа праведников. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. А также Исмаиля, Альясу, Юнуса и Лута. Всех их мы превознесли над мирами. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. А также некоторых из их отцов, потомков и братьев. Мы избрали их и наставили на прямой путь. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Таково руководство Аллаха, посредством которого Он ведет прямым путем тех из своих рабов, кого пожелает. Но если бы они приобщили сотоварищей, то стало бы тщетным все, что они совершали. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. Это те, кому мы дали Писание, мудрость и пророчество. И даже если они не уверуют в это, мы уже вверили это другим людям, которые не станут неверующими. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. Это те, кого Аллах повел прямым путем. Следуй же их прямым путем. Скажи, я не прошу у вас вознаграждения за него. Это не что иное, как напоминание для миров. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Они не оценили Аллаха должным образом, сказав, Аллах ничего не ниспосылал человеку. Скажи, кто же ниспослал в качестве света и верного руководства для людей Писание, с которым пришел Муса, и которые вы превратили в отдельные листы, показывая некоторые из них и скрывая многие другие? А ведь вас обучили тому, чего не знали ни вы, ни ваши отцы. Скажи «Аллах», затем оставь их забавляться, принимаясь за грехи.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. Это благословенное Писание, которое мы ниспослали и которое подтверждает то, что было до него, чтобы ты предостерег мать селений и тех, кто вокруг нее. Те, которые веруют в последнюю жизнь, веруют в Коран и бережливо относятся к своим молитвам. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Кто может быть несправедливее того, кто возводит навет на Аллаха или говорит «мне дано откровение», хотя никакого откровения ему не дано, или говорит «я не спошлю подобное тому, что не спаслал Аллах». Если бы ты видел несправедливых, когда они находятся в предсмертной агонии, и ангелы простирают к ним свои руки, отдайте свои души. Сегодня вам воздадут унизительными мучениями за то, что вы говорили об Аллахе неправду и превозносились над его знамениями. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ وَمَا نَرَى مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمُ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ أَنَّهُمْ فِيكُمْ شُرَكَاءُ لَقَدْ تَقَطَّعَ بَيْنَكُمْ وَضَلَّ عَنكُمْ مَا كُنتُمْ تَزْعُمُونَ. Вы явились к нам одинокими, какими мы сотворили вас в первый раз, и оставили позади себя то, чем мы вас наделили. Мы не видим с вами ваших заступников, которых вы для себя считали сотоварищами Аллаха. Связи между вами разорваны, и покинуло вас то, что вы утверждали. Инна Аллаха фаликул хабби ван нава. يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. Аллах раскрывает зерно и косточку. Он извлекает живое из мертвого и извлекает мертвое из живого. Таков Аллах. До чего же вы отвращены от истины? فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. Он раскрывает утреннюю зарю. Он предназначил ночь для покоя, а солнце и луну для исчисления. Таково установление могущественного, знающего.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. Он тот, кто сотворил для вас звезды, чтобы вы находили по ним путь во мраках суши и моря. Мы уже разъяснили знамения для людей знающих. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. Он тот, кто сотворил вас из одной души. Для вас есть место пребывания на земле или в утробах матерей, и место хранения в могилах или чреслах отцов. Мы уже разъяснили знамения для людей понимающих. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. Он тот, кто ниспослал с неба воду. Посредством нее мы взрастили растения всех видов. Мы выводим из них зеленые травы, а из них расположенные одно на другом зерна. На финиковых пальмах из завязей вырастают свисающие низко гроздья. Мы взращиваем виноградники, оливки и гранаты, которые имеют сходство и различия. Взгляните на их плоды, когда они появляются и когда созревают. Поистине, в этом знамение для людей верующих. وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يَصِفُونَ. Они приобщили к Аллаху в сотоварищи джиннов, а ведь Он создал их. Они выдумали для Него сыновей и дочерей, не имея об этом никакого знания. Свят Он и превыше того, что они приписывают Ему. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. Он — Созидатель небес и земли. Как может быть у него сын, если у него нет супруги? Он сотворил всякую вещь и ведает обо всем сущем. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. Таков Аллах, ваш Господь. Нет божества, кроме Него, Творца всякой вещи. Поклоняйтесь же Ему. Он является попечителем и хранителем всякой вещи.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. Взоры не могут постичь его, а он постигает взоры. Он проницательный, ведающий. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. Скажи, к вам уже явились наглядные знамения от вашего Господа. Кто узрел, тот поступил во благо себе, а кто был слепым, тот навредил себе. Я не являюсь вашим хранителем. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. Вот так мы излагаем различным образом аяты, чтобы они сказали «ты обучился этому», и чтобы мы разъяснили его для людей знающих. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. Следуй тому, что дано тебе через откровение от твоего Господа. Нет божества, кроме Него, и отвернись от многобожников. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. Если бы Аллах пожелал, то они не предавали бы ему сотоварищей. Мы не назначили тебя их хранителем, и ты не смотритель над ними. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Не оскорбляйте тех, кому они взывают помимо Аллаха, а не то они станут оскорблять Аллаха из враждебности и по невежеству. Так мы приукрасили для каждого народа их деяния. Потом им предстоит вернуться к своему Господу, и Он поведает им о том, что они совершали. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. Именем Аллаха они принесли величайшие клятвы о том, что если к ним явится знамение, они непременно уверуют в него. Скажи, знамение у Аллаха, и откуда вам знать, что они не уверуют, если даже оно придет к ним? ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. Мы отворачиваем их сердца и умы, поскольку они не уверовали в него в первый раз, и оставляем их слепо скитаться в своем беззаконии. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى
وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Даже если бы мы не спаслали им ангелов, и мертвые заговорили бы с ними, и мы собрали бы перед ними все сущее, они ни за что не уверовали бы, если бы только этого не пожелал Аллах. Однако большинство их не ведает об этом. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Так мы определили для каждого пророка врагов, шайтанов из числа людей и джиннов, внушающих друг другу приукрашенные слова обольщения. Если бы твой Господь пожелал, они бы не поступали так. Оставь же их вместе с их измышлениями. وَلِتَصْغَىٰ إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَلِيَرْضَوْهُ وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ. Мы сделали так, чтобы к этим словам склонялись сердца тех, которые не верят в последнюю жизнь, и чтобы они довольствовались ими и совершали то, что они совершают. أَفَغَيْرَ اللَّهِ أَبْتَغِي حَكَمًا وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ إِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا وَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِّن رَّبِّكَ بِالْحَقِّ فلا تكونن من الممترين. Скажи, неужели я пожелаю иного судью помимо Аллаха, в то время как Он не спаслал вам Писание, подробно разъяснив его? Те, кому мы дали Писание, знают, что оно ниспослано от твоего Господа с истиной, посему не будь в числе тех, кто сомневается. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Слово твоего Господа исполнилось правдиво и справедливо. Никто не изменит его слов. Он слышащий, знающий. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ. Если ты станешь повиноваться большинству тех, кто на земле, они собьют тебя с пути Аллаха. Они лишь следуют предположениям, и они лишь строят домыслы. Инна раббака хуа а'ламу ман ядиллу ан сабилих, ва хуа а'ламу бил мухтадин. Поистине твоему Господу лучше знать, кто сбивается с его пути. Ему также лучше знать, кто следует прямым путем. فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنتُم بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ. Ешьте же из того, над чем произнесено имя Аллаха, если вы веруете в его знамения.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. Почему вам не есть из того, над чем произнесено имя Аллаха, в то время как Он уже подробно разъяснил вам, что вам запрещено, если только вы не принуждены к этому? Поистине многие вводят других в заблуждение своими собственными желаниями, без всякого знания. Поистине, твоему Господу лучше знать преступников. وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ إِنَّ الَّذِينَ يَكْسِبُونَ الْإِثْمَ سَيُجْزَوْنَ بِمَا كَانُوا يَقْتَرِفُونَ. Оставьте грехи очевидные и сокрытые. Поистине те, которые совершают грех, получат наказание за то, что они совершали. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. Не ешьте из того, над чем не было произнесено имя Аллаха, ибо это есть нечестие. Поистине шайтаны внушают своим близким припираться с вами. Если вы станете повиноваться им, то окажетесь многобожниками. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Разве тот, кто был мертвецом, и мы вернули его к жизни и наделили светом, благодаря которому он ходит среди людей, подобен тому, кто находится во мраках и не может выйти из них? Так неверующим представляется прекрасным то, что они совершают. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Вот так в каждом селении мы сделали старейшинами грешников, чтобы они строили там козни. Однако они строят козни только против самих себя, но не ощущают этого. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُّؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Когда им явилось знамение, они сказали: «Мы не уверуем, пока не получим то, что получили посланники Аллаха». Аллах лучше знает, куда поместить свое послание. Грешников же постигнет унижение перед Аллахом и тяжкие мучения за то, что они строили козни.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Кого Аллах желает наставить на прямой путь, тому Он раскрывает грудь для ислама, а кого Он желает ввести в заблуждение, тому Он сдавливает и сжимает грудь, словно тот забирается на небо. Так Аллах насылает скверну на тех, кто не верует. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Таков прямой путь твоего Господа. Мы уже подробно разъяснили знамения для людей поминающих. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. Им уготована обитель мира и благополучия у их Господа. Он является их покровителем благодаря тому, что они совершали. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. В тот день Он соберет их вместе. О сонмище джиннов! Вы ввели в заблуждение многих людей. Их помощники из числа людей скажут: «Господь наш, одни из нас использовали других, и мы достигли нашего срока, который Ты назначил нам». Он скажет: «Огонь будет вашей обителью. Вы пребудете в нем вечно, если только Аллах не пожелает иначе. Поистине, Твой Господь мудрый, знающий». وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Так мы позволяем одним несправедливым править другими за то, что они приобретают. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Мы скажем: «О сонмище джиннов и людей! Разве к вам не приходили посланники из вашего числа, которые читали вам мои аяты и предупреждали вас о встрече с этим днем вашим?» Они скажут: «Мы свидетельствуем против самих себя». Ближняя жизнь обольстила их, и они принесут свидетельство против самих себя о том, что были неверующими.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. Это произойдет потому, что твой Господь не губит города несправедливо, пока их жители пребывают в неведении. وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Для всех будут ступени, соответствующие тому, что они совершили. Не пренебрегает Господь твой тем, что они совершают. وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ وَيَسْتَخْلِفْ مِن بَعْدِكُم مَّا يَشَاءُ كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. Господь твой богат и обладает милостью. Если Он пожелает, то уничтожит вас и сделает вашими преемниками, кого пожелает, подобно тому, как Он сотворил вас из потомства других людей. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Поистине, обещанное вам наступит, и вы не сможете избежать этого. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. Скажи, о мой народ, действуйте по своему усмотрению, и я тоже буду действовать. Вы узнаете, кому достанется последняя обитель. Поистине не преуспеют несправедливые. وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا فَقَالُوا هَذَا لِلَّهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ فَلَا يَصِلُ إِلَى اللَّهِ وَمَا كَانَ لِلَّهِ فَهُوَ يَصِلُ إِلَى شُرَكَائِهِمْ سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. Они предназначают Аллаху долю того, что Он вырастил из посевов и скота, и по своему разумению говорят: это Аллаху, а это сотоварищам. То, что предназначено сотоварищам, не попадает Аллаху, а то, что предназначено Аллаху, попадает сотоварищам. Скверно то, что они решают. وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Так многим многобожникам их сотоварищи представили прекрасным убийство детей, дабы погубить их и сделать запутанной их религию. Если бы Аллах пожелал, они не поступали бы так. Оставь же их вместе с их измышлениями. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه
سيجزيهم بما كانوا يفترون. На основании своих предположений они говорят: эта скотина и эти посевы запретны. Питаться ими может только тот, кому мы позволим. На одной скотине они запрещают ездить верхом и возить грузы, а над другой скотиной они не произносят имени Аллаха, возводя навет на него. Он воздаст им за то, что они измышляют. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. Они говорят, то, что находится в утробах этой скотины, дозволено нашим мужчинам и запрещено нашим женам. Если же он рождается мертвым, то все они получают право на него. Аллах воздаст им за то, что они приписывали, ведь он мудрый, знающий. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Понесли урон те, которые убивали своих детей по глупости, без всякого знания, и запрещали то, чем наделял их Аллах, возводя навет на Аллаха. Они впали в заблуждение и не последовали прямым путем. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Он тот, кто создал сады на трильяжах и без трильяжей, финиковые пальмы и злаки с различным вкусом, оливки и гранаты, имеющие сходство и различия. Вкушайте эти плоды, когда они созревают, и отдавайте должное от урожая в день уборки, но не излишествуйте, ведь он не любит тех, кто излишествует. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Среди скотины есть предназначенное для перевозки и не предназначенное для этого. Ешьте из того, чем вас наделил Аллах, и не следуйте по стопам шайтана, ведь он ваш явный враг. 8 أزواج من الضأن 2 ومن المعز 2 قل الذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. 8 особей, пара овец и пара коз. Скажи, он запретил самцов или самок, или же то, что находится в утробах самок? Поведайте мне, опираясь на знание, если вы говорите правду.
ومن الإبل 2 ومن البقر 2 قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Еще пара верблюдов и пара крупного рогатого скота. Скажи, он запретил самцов или самок? Или же то, что находится в утробах самок? Или же вы присутствовали, когда Аллах заповедал вам это? Кто же несправедливее того, кто возводит на Аллаха навет, чтобы ввести людей в заблуждение без всякого знания? Поистине, Аллах не ведет прямым путем людей несправедливых. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. Скажи, в том, что внушено мне, я нахожу запрещенным употреблять в пищу только мертвечину и пролитую кровь, и мясо свиньи, ибо оно скверное, и то, что было нечестиво зарезано, не с именем Аллаха. А если кто вынужден съесть запретное, не желая этого и не приступая предела необходимого, то ведь Аллах прощающий, милующий. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Исповедующим иудаизм мы запретили всех животных с нераздвоенным копытом. Мы запретили им сало коров и овец, кроме того, что находится на спинном хребте и внутренностях, или смешалось с костями. Так мы наказали их за их бесчинство. Поистине, мы правдивы. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. Если они сочтут тебя лжецом, то скажи, ваш Господь обладает обширной милостью, но его наказание невозможно отвратить от грешных людей. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا
إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. Многобожники скажут: если бы Аллах пожелал, то ни мы, ни наши отцы не приобщали бы сотоварищей и не запрещали бы ничего. Также считали лжецами посланников те, которые были до них, пока они не вкусили наше наказание. Скажи, есть ли у вас какое-либо знание, которое вы можете представить нам? Вы всего лишь следуете предположениям, и вы лишь строите домыслы. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. Скажи, у Аллаха убедительное доказательство. Если бы Он пожелал, то повел бы всех вас прямым путем. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Скажи, приведите ваших свидетелей, которые засвидетельствуют, что Аллах запретил это. Если даже они станут свидетельствовать, ты не свидетельствуй вместе с ними и не потакай желанием тех, которые считали ложью наши знамения, которые не веруют в последнюю жизнь и равняют других со своим Господом. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Скажи, придите, и я прочту вам то, что запретил вам Господь ваш. Никого не приобщайте в сотоварищи к Нему, и делайте добро родителям. И не убивайте ваших детей, опасаясь нищеты. Мы обеспечиваем пропитанием вас вместе с ними. И не приближайтесь к мерзким поступкам, ни к явным из них, ни к сокрытым. И не убивайте душу, которую Аллах запретил убивать без права на то. Это заповедал вам Аллах. Быть может, вы уразумеете. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. Не приближайтесь к имуществу сироты, кроме как во благо ему, пока он не достигнет зрелого возраста. Наполняйте меру и весы по справедливости. Мы не возлагаем на человека больше, чем он может осилить. Когда вы говорите свое слово, будьте справедливы, даже если это касается вашего родственника. Будьте верны договору с Аллахом. Это заповедал вам Аллах. Быть может, вы вразумитесь. وأن
هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Таков мой прямой путь. Следуйте им и не следуйте другими путями, поскольку они собьют вас с его пути. Он заповедал вам это. Быть может, вы будете богобоязненны. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Мы также дали Мусе Писание в завершение милости к тому, кто был добродетелен, как разъяснение всякой вещи, верное руководство и милость, дабы они уверовали во встречу со своим Господом. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Это благословенное Писание, которое мы ниспослали. Следуйте же ему и будьте богобоязненны. Быть может, вас помилуют. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. Мы ниспослали его, чтобы вы не говорили: Писание было ниспослано только двум общинам до нас, и мы ничего не знали о том, что они изучали. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Или чтобы вы не говорили: если бы нам было ниспослано Писание, то мы придерживались бы прямого пути лучше, чем они. До вас уже дошли ясный довод от вашего Господа, верное руководство и милость. Кто же несправедливее того, кто считает ложью знамения Аллаха и отвращается от них? Мы воздадим тем, кто отвращается от наших знамений, тяжкими мучениями за то, что они отвращались. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Неужели они ожидают чего-либо, помимо того, что к ним явятся ангелы, или явится твой Господь, или явятся некоторые из знамений твоего Господа? В тот день, когда явятся некоторые знамения твоего Господа, вера не принесет пользы душе,
если та не уверовала прежде или не приобрела благодаря своей вере добро. Скажи: ждите, и мы тоже подождем. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. Ты не имеешь никакого отношения к тем, которые раскололи свою религию и разделились на группы. Их дело находится у Аллаха, и позднее Он сообщит им о том, что они совершали. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. Кто явится с добрым деянием, тот получит 10-кратное воздаяние, а кто явится со злым деянием, тот получит только соответствующее воздаяние, и с ними не поступят несправедливо. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Скажи: поистине мой Господь наставил меня на прямой путь, на правильную религию, веру Ибрахима. Он был ханифом и не был из числа многобожников. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Скажи: поистине моя молитва и мое жертвоприношение, моя жизнь и моя смерть посвящены Аллаху, Господу миров. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Нет у него сотоварищей. Это мне велено, и я первый из мусульман. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Скажи: неужели я стану искать другого Господа помимо Аллаха, в то время как Он — Господь всякой вещи? Каждая душа приобретает грехи только во вред самой себе. Ни одна обремененная душа не понесет чужого бремени. Затем вам предстоит вернуться к вашему Господу, и Он поведает вам о том, в чем вы расходились во мнениях. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Он тот, кто сделал вас преемниками на земле и возвысил одних из вас над другими по степеням, чтобы испытать вас тем, что Он даровал вам. Поистине твой Господь скор в наказании. Поистине Он прощающий, милующий.